Поэма Александра Романова. Павла. А ну, садись-ка, Павла, на чаю. Да что вы, посижу и тут. Вот знаю, как вас величают, а не припомню, как зовут. И смотрит на меня с прищуркой. А тетка шепчет ей опять: да у Александром, раньше Шуркой, он все в учении, негде знать. Смотрю, она к столу садится. Ой, Шура, помять, что дыра. А не тебя ли это вицей покой-то год в гумне драла? И мне забавно вспомнить это. Я Павловне говорю: меня. Мы там покуривали летом, боялись тяткиного ремня. И вот уже смеемся вместе над тем, что было так давно. Ее пора и наше детство в одно застолье сведено. И говорит серьезно Павловна, бочком подвинувшись ко мне: не ходи, Александр, на болото, не ходи, дорогу шаги. Неужели погинуть охота посреди проклятой фляги? Там, голубчик, обманной глухо, поглядишь, вроде кочка. Ай, нет, голова волосатой старухи затрясет, да и спутает след. Ты другой, а кочка другая, волосатей еще и страшней. Под ногами она заморгает и задохнется от пузырей. И назад ни за что не отпустит. Стон пойдет по болоту такой, что тебе не поможет ни кустик, ни валежина под рукой. И окажешься ты у хозяйки вместо гиблого, а она на коряге сидит раскоряка, в тине вся, зеленым зелена, и волосья, как тысячу мечешек. Да головой трясет, а увидит тебя, так и в клещи, а когтище-то синее, лед. Ну не хвастай, что ты не пугливый. Все вы нонче безверные так. Вам не диво, как будто не диво, вам не слово, как будто пустяк. Нет, голубчик, а я не ругаюсь. А по что? Раз надумал, ступай. Только, слышь, направляйся в Тагарию. Там по ягодной высыпет край. Мне всегда говорить с ней забавно. Я и сказку едино храня. Вот опять приподобилась Павловна и пытливо глядит на меня. Чтоб понравилось ей пред уходом, по старинке сажусь на порог. В золотистой легкой корзинке пахнет родина, свежий пирог. Выхожу я из дома, как будто захожу в молодые года, и шепчу про себя: здравствуй, утро, здравствуй, лес, я вернулся сюда. А в груди разливается радость холодком и бодрит меня так, что от прежнего только остались разве кепка на мне да пиджак. Все.